Я, как всегда, начну с благодарности вам за то, что вы откликнулись на наше приглашение. Мы с вами не виделись чуть больше 3 недель. Последний раз я в таком формате имеется в виду, последний раз пресс-конференцию проводил в ходе заседания сессии Курултая Крымского народа 29 марта. Сегодня я хотел бы, с учетом того, что за эти 3 недели произошло многое, остановиться на некоторых аспектах нашей с вами крымской жизни. Первое, на что я хотел бы обратить внимание, это то, что в Крыму усиливается беззаконие. И в этой связи хотел бы обратить ваше внимание на несколько событий, которые говорят об эскалации беззакония в Крыму. 19 апреля 2014 года при въезде на полуостров со стороны материковой Украины была попытка воспрепятствования въезду в Крым лидера крымско-татарского народа, народного депутата Украины Мустафы Джемилева. Вы освещали это событие, и вы хорошо знаете о деталях, связанных с этой попыткой. В этот же день, ночью на трассе Симферополь-Бахчисарай работниками ГАИ была остановлена автомашина, в которой ехал я. Я впервые был, пусть и против своей воли, участником классического вооруженного нападения, когда около 12 человек, вооруженных автоматами, в масках, на машину, которая, подчеркиваю, остановилась по требованию работника ГАИ. Было совершено нападение со всеми командами. Работаем. Водителю команды выйти, ноги шире плеч, документы. Когда все эти действия были совершены, то с той стороны, где я сидел на заднем сиденье, подошло лицо в штатском, а перед этим ко мне в салон ворвался автоматчик, который приставил автомат ко мне сидящему в салоне. И человек в штатском попросил мои документы, при этом у него было очень удивленное лицо. Я думаю, что он в автомашине, на которой обычно ездит председатель, вернее, Мустафа Джемилев, на которой обычно ездит, он, видимо, ожидал увидеть кого-то другого. Я предъявил свои документы. Через некоторое время они извинились. Я цитирую: «Извините, ошибка вышла, езжайте». Я когда спросил, а кто он такой, теперь может ли он предъявить свои документы и назвать свою должность, он ответил: самооборона. Я попросил еще раз его все-таки назвать себя и предъявить документы. В это время подошел один из вооруженных людей в маске и сказал: фамилия его Петров, езжайте. Я акцентирую ваше внимание на том, что мне так и не удалось установить, кто были эти бандиты, которые воспользовались существующим законодательством, когда водитель должен подчиниться требованию работника ГАИ, и почему эти бандиты использовали услуги ГАИ. 21 апреля, вчера, в 11 часов, было совершено нападение на этот офис. Здесь подъехал автобус с людьми камуфляжа, которые также, не представившись, не предъявив никаких документов, не собственно позволяющих идентифицировать их или поясняющих их действия, они ворвались в офис Меджлиса Крымского народа, они сняли украинский флаг и попытались установить один из тех флагов, которые они привезли с собой. В ходе этого нападения было совершено физическое насилие по отношению к сотрудникам Меджлиса. Так получилось, что в это время здесь у нас больше находились женщины, и ваша коллега
Лилия Муслимова и работники Меджлиса. По отношению к ним были совершены действия физического характера, но я не знаю, что больнее, но и очень грязные оскорбительные утверждения. Оскорбительные утверждения, которые просто бывают очень циничными по отношению к любому человеку, тем более к женщине, потому что эти оскорбления имели признак еще полового различия, если так можно сказать. Приехавшие сотрудники милиции, в общем-то, особо не смогли пояснить их действия. И только тогда, когда к Меджлису начали прибывать первые крымские татары, которые получили известие о нападении, эти люди также организованно, как и прибыли, они уехали. Позднее нам удалось установить, что это тоже бойцы так называемой крымской самообороны. Сегодня, ранним утром, при выезде из Крыма нашего лидера, народного депутата Украины Мустафы Джемилева, была осуществлена попытка вручить ему некий акт уведомления о неразрешении въезда в Российскую Федерацию. Вот это тот оригинал, который вручался Мустафе Джемилеву. Я сделал несколько ксерокопий, вы можете потом взять их. И была попытка, чтобы его вручить, чтобы Мустафа Джемилев расписался. Я не буду говорить детали, кто и как вручал, но сама эта форма, осуществленная неким молодым человеком в спортивных штанах, футболке. Я надеюсь, что те камеры, которые там работали, понятно, что это камеры были не СМИ, они все-таки покажут и этот кадр. Это, наверное, говорит о сути и природе этой власти, которая прибегает к таким действиям. Вот эти все случаи, которые произошли буквально за несколько дней, а также нераскрытие обстоятельств злодейского убийства Ришата Аметова, крымские татары оценивают как акт агрессии по отношению к ним со стороны властей. И больше никак. Но кроме того, как мы оцениваем эти действия, хочу сказать, что подобные целенаправленные случаи бандитизма, беззакония, они стимулируют в обществе страх, недоверие, они содействуют расширению различных выпадов нетерпимости со стороны отдельных руководителей государственных и коммунальных учреждений, в том числе руководителей школ, по национальному признаку. И, разумеется, если ситуация будет развиваться таким образом, общество может войти в стадию открытого противостояния. Вообще, последние события, которые ворвались в нашу жизнь, это, знаете, как физическое некое явление, когда некий сосуд с неким сосудом совершаются очень активные действия, вся муть поднимается на поверхность. Вот те члены крымского общества, которые приходилось до поры до времени, может быть, каким-то образом не демонстрировать свою ненависть, цинизм, свое недружелюбие в мягком случае, или свою ненависть в худшем случае к другим. Вот эти люди сейчас активизировались, а власти помогли им сформироваться так называемые крымские отряды самообороны. Вот мы приняли специальное заявление президиума Меджлиса крымского народа. Оно, я так понимаю, что уже тоже вот-вот будет размещено на сайте Меджлиса крымского татарского народа, вы с ним можете отказаться. Мы считаем в этих условиях крайне необходимым и важным немедленно расформировать силы крымской самообороны. Мы далеки от мысли, что крымская самооборона совершенно самостоятельна в своих действиях. Мы далеки от этой мысли. За ними стоят те, кто стоит, но то, что им поручаются самые грязные и совершенно выходящие за рамки любого логического такого здравого смысла
действия, это очевидно. И поэтому, если крымское общество будет дальше жить с этими отрядами самообороны, мы можем скатиться к самым худшим проявлениям, которые есть на отдельных территориях, на постсоветской территории. Это кража людей, убийства и остальное. Я просто, пережив сам вот один из таких аспектов, могу сказать, что когда совершаются такие нападения, ничто не гарантирует защиту человека. Вы едете по дороге, или вы идете по дороге, вас останавливает сотрудник в форме, вы обязаны подчиниться, и за его спиной сразу выскакивают бандиты в масках и с оружием. Вот представьте себе такую ситуацию с каждым из вас или с вашими родными и близкими, а если это еще происходит ночью, а если это еще происходит с определенными целями, вы можете подумать, какие могут быть последствия. Возможно ли деэскалация насилия в Крыму? С моей точки зрения, возможно. Но для этого надо знать четкие планы и цели тех, кто сегодня контролирует ситуацию в Крыму. Мы видим, что то, что случилось в последние дни в Крыму, совершенно противоположно тем декларациям, которые звучат или в Симферополе, или в Москве. Соответственно, ответы на эти вопросы о возможности деэскалации, они должны прозвучать в том центре, где принимаются решения не только по отношению к конкретным сегментам, аспектам крымской жизни, но и по отношению к той власти крымской, которая контролируется в Москве. У меня, пожалуй, все. Рифат Абдурахманович, можно ли делать параллели 1917-1918 или еще рано? Еще раз. Ну вот как историку вопрос, можно ли делать параллели существующие положения в 1917-1918, когда тоже был Курултай, и мы помним, чем это все закончилось? Или пока рано еще? Я бы не проводил бы такие прямые параллели, все-таки в 1917-1918 было очень много властей, и не только здесь, но и за пределами Крыма, которые в той или иной мере влияли на ситуацию в Крыму. Сегодня, и кто бы как ни оценивал свершившееся в Крыму, мы знаем о том, что ответственность и возможности нести эту ответственность имеет один центр – это Москва. И поэтому все, что не будет происходить в Крыму, сегодня будет нести ответственность Москва. И за хорошее, и за плохое. Таковы просто нормы международной жизни сегодняшней. Айтар Тас, корреспондент Илья Тимирев. Рифат Абдурахманович, хочу спросить, как вы расцениваете подписание указа о реабилитации крымских татар? Как вы к этому относитесь? Я ознакомился с этим указом. Я хотел бы вам напомнить, что ходил на все мои пресс-конференции. Где-то в середине марта я говорил о том, что не будет позитивного решения вопросов, касающихся крымских татар, если те, кто даже, возможно, из благих побуждений будет принимать решения в отношении крымских татар без самих крымских татар. Крымские татары и сегодня, как и в прошлые годы, как и в советские годы, рассматриваются как объект, но не как субъект. Сегодня вот этот принятый указ, если вы его очень хорошо проанализируете, мне, по крайней мере, позволяет говорить не только человеку, который не сам, не вся его большая команда, которые не принимали участие в подготовке этого указа, но и сам текст содержания его мне позволяет говорить о том, что его подготовки не принимали те люди, которые знают досконально украинскую и российскую, которые глубоко знают крымско-татарскую проблему, которые переживают за нее, и, соответственно, очень много тех ожиданий, которые сегодня есть у крымских татар, вообще в отношении своего будущего, в этом указе в одном случае не отражены, в другом случае, даже если упомянуты, то непонятен механизм исполнения вот тех декларативных вещей, которые есть в этом указе. Я не хочу быть голословным, я вам приведу два документа. Это указ, который подписан президентом Российской Федерации Путиным,
Это закон Российской Федерации от 26 апреля 1991 года о реабилитации репрессированных народов. Вы можете сами почитать этот текст и почитать этот текст. И даже если кто-то мне будет говорить о том, что этот указ, ну это действующее законодательство сегодня, да, тоже. Если кто-то мне будет говорить, что этот указ как бы дополняет, то я тогда просто спрошу, что здесь нет никаким образом не указаны механизмы реализации этого закона Российской Федерации. Ну, скажем, принять комплекс, я читаю из указа, правительство Российской Федерации совместно с органами государственной власти Республики Крым и города Севастополя принять комплекс мер по восстановлению исторической справедливости, политическому, социальному и духовному возрождению армянского, болгарского, греческого, крымско-татарского и немецкого народов, подвергшихся незаконной депортации и политическим репрессиям по национальным и иным признакам. Принять комплекс мер поручили Совету Министров и крымским властям, но если мы возьмем этот закон, то здесь в каждой статье четко указано, что такое политическая реабилитация, что такое территориальная реабилитация, что такое духовная реабилитация. И, соответственно, упоминание хотя бы, что это должно быть в контексте или на основе этого закона, то позволяло бы говорить о том, что ни правительство Российской Федерации, ни крымские власти, они не смогут перейти за границы, или они обязаны будут, вернее, да, выполнить в полном объеме тот формат, который указан в этом законе. Ну, хотите, я вам прочитаю несколько пунктов вот, из этого закона. Политическая реабилитация репрессированных народов, ранее имевших свое незаконно упраздненное национально-государственное образование, предусматривает восстановление этих образований в порядке, установленном статьей 6 настоящего закона. Я вам прочитал статью 7, а вернемся к статье 6. Территориальная реабилитация репрессированных народов предусматривает осуществление на основе их волеизъявления правовых и организационных мероприятий по восстановлению национально-территориальных границ, существовавших до их антиконституционного насильственного изменения. Вот с крымскими татарами никакие ни правовые, ни организационные мероприятия не обсуждались и вместе с ними не принимались для того, чтобы рассмотреть вопросы, связанные с восстановлением незаконно упраздненного национально-территориального образования, которым являлась Крымская ССР. И тех норм, и тех механизмов управления крымским обществом, которые были предусмотрены в Конституции Крымской ССР. Или я вам прочитаю еще одну статью. Статья 11. Культурная реабилитация репрессированных народов предусматривает осуществление комплекса мероприятий по восстановлению их духовного наследия и удовлетворению культурных потребностей. А теперь внимание. Это означает также признание за репрессированными народами права на возвращение прежних исторических названий населенным пунктам и местностям, незаконно отторгнутым у них в годы советской власти. Вы можете найти в этом указе что-то связанное с природой и наполнением крымской автономии? Я не могу найти. Вы можете найти в этом указе что-то, которое бы отдаленно говорило о том, что в ближайшее время мы вернем все исторические названия, которые были изменены в связи с именно депортацией крымского народа? Вы знаете, я не перестаю в свете последних изменений удивляться некоторыми сегментами крымского общества. Буквально день назад на одном из фейсбучных страниц, которая как бы якобы объединяет крымских экспертов, была такая очень пафосная надпись. Как хорошо, что теперь при подготовке тех или иных нормативных документов не только и спрашивают мнение крымских экспертов, но и прислушиваются к ним. Ну, это написал один из экспертов крымских, или вернее тот человек, который себя таковым считает. Я не хочу называть его фамилию, чтобы не рекламировать, тем более его здесь нет. Но хочу сказать, что если бы кто-то, прежде чем подписать этот указ, спрашивал бы мнение тех, кого оно касается, здесь не было бы хотя бы элементарной, грубейшей ошибки. Я сейчас прочитаю вам этот пункт. Оказывать содействие органам государственной власти Республики Крым и города Севастополя в проведении мероприятий, приуроченных 70-летию депортации армянского, болгарского, греческого, крымско-татарского и немецкого народов.
Немцы, которые проживали в Крыму, были депортированы в августе 1941 года, 73-я годовщина их депортации. Мы должны быть очень уважительны друг к другу не только в радости, но и в таких трагических датах. Я считаю, что это очень большой промах тех, кто готовит. Еще раз хочу на основе этого сказать, я меньше всего хочу сейчас говорить о терминах. Сколько может быть немецких народов, сколько может быть греческих народов, сколько может быть армянских, болгарских народов. Это дело уже специалистов, и это было бы уместно говорить тогда, если бы кто-то хотел бы, чтобы документы, которые готовятся по отношению к Крыму, были бы не только бы обстоятельными, но и выверенными с точки зрения всех норм международного и собственного национального законодательства. В любом случае, появление этого указа, можно было бы сказать, что оно исходит из желания, скажем так, дать возможность людям почувствовать себя такими, которые вот, ощущают внимание новой власти. Но еще раз хочу подготовить, просто и на этом завершаю очень длинный мой ответ на этот вопрос. Никогда вы не добьетесь хорошего, если вы будете в отношении другого предпринимать действия без учета его мнения, без работы с ним. Так не бывает. И так вы всегда можете ошибиться. Рифат Бей, скажите, пожалуйста, вот по вашей информации есть официальное решение о запрете въезда Мустафы Джемилева на 5 лет? Я въезжал вместе с Мустафой Джемилевым 19 апреля в Крым, и мы когда проходили административную границу, тот военнослужащий, который рассматривал наши документы, он сверял их по некой такой толстой тетради, в которой такие файлы были вложены, отпечатанные компьютерным образом списки. И в отношении Мустафы Джемилева он сказал, что он должен выяснить, потому что он есть в списках. Потом нам начали объяснять, что это старые списки, еще что-то такое, но для этого понадобилось 40 минут каких-то у них внутренних согласований. Вот сегодня, когда выезжал Мустафа Джемилев, это самовольно запретил выезжать? Либо кто это был? Вы знаете, меньше всего я хотел бы сейчас озвучить свои предположения. Некоторым нашим сопровождающим товарищам показалось, что это есть некая иная группа, скажем так, отличная от людей, которые находились в воинском обмундировании Российской Федерации, то есть назовем их пограничниками. Но в то же время, кто может находиться там против воли тех, кто контролирует вот этот участок дороги? Кто бы это ни был бы, это были те люди, которых санкционировала на то власть. Если даже она не санкционировала, то все равно власть несет за это ответственность, потому что этот участок дороги контролируется властью. Есть, по поводу бумаги, которую вручили Мустафе Джемилеву. То есть, я так понимаю, именно в таком виде, без там, подписи, без печати, вот просто бумажка отпечатана. Нельзя ли, например, расценивать это как хулиганский акт какого-то человека по своей собственной инициативе, который вручил это? Давайте мы подождем несколько дней. Здесь находится ваш коллега, если есть у вас те, кто считает его своим коллегой, господин Киселев, известный журналист российский. Я думаю, что он приехал сюда не только где-то помогать организационным каким-то аспектам, но я думаю, что он приехал здесь, может быть, начать новую волну, теперь уже информационной войны против крымских татар. Я думаю, что мы там увидим некоторые сюжеты, которые позволят найти ответы на ваш вопрос. Я вот сегодня, обладая теми сведениями, которыми обладаю, могу сказать, что кто бы и как бы это ни квалифицировал, эти люди не могли знать, что такое Мустафа Джемилев. Вот я хочу, чтобы мы, насколько вам теперь это позволяет, со средством массовой информации, мы настолько могли бы быть, скажем так, объективными в освещении тех событий, которые теперь уже случаются в нашей жизни. Человеку, который 15 лет провел в советских тюрьмах за то, чтобы возвратиться самому, за то, чтобы возвратить свой народ на свою родину, некие циники позволяют себе совершать такого рода действия, запретить ему
возвратиться на свою родину. Я тоже очень хотел бы знать, где источник такого указания, что посмотреть, где этот человек был, 70-е годы, 80-е, если это старшего возраста человек. Если это молодые люди, я хотел бы посмотреть, чем они занимались с точки зрения собственного своего поведения. В любом случае, я могу сказать, что тот, кто отдал такое распоряжение, это подлец. Потому что можно по-разному оценивать деятельность сегодняшнего политика или конкретного человека, но человеку, который жизнь свою положил, чтобы народ возвратился без насилия, без крови на свою родину, и запретить ему въезжать на свою родину, это цинизм, это подлость. Какова была реакция Мустафы Джемилева? Он прочитал, он отреагировал или обозвал и уехал? Я исхожу из тех его заявлений, которые уже есть в прессе. Он сказал, я буду через неделю обратно. В случае, если не пустят, какова будет реакция Меджлиса? Я могу сказать только тем, чем я располагаю как председатель Меджлиса. Тысячи людей на своих машинах готовы поехать, чтобы встретить Мустафу Джемилева. И эти тысячи людей, если не все, то хотя бы половина из них упрекает меня в том, что я им не сообщил о его въезде 19 числа. И еще один вопрос, пожалуйста. Может быть, он как-то поможет немножко прояснить. Вот, то есть в бумаге, вот в этой вот, которая есть, там есть исходный номер постановления, номер 140. Есть некая аббревиатура ЗКС. Вот я, например, искал сегодня, так и не нашел, что это. То есть, если это 140-е постановление некого ЗКС, то что это? Что имеется в виду? Но я, честно говоря, не знаю настолько хорошо законодательство Российской Федерации, чтобы сказать вам, кто, может быть, вы знаете, кто имеет право принимать решения о выдворении. Как мне кажется, это имеет право Федеральная миграционная служба, скорее всего, хотя я могу ошибиться. Я думаю, что вы можете, как журналисты, сделать запросы по этим. Я вам гарантирую только одно, что я располагаю тем подлинником, который Мустафа Джемилев сфотографировал на свой телефон и передал его сюда в Меджлис. Это я вам гарантирую, остальное я не могу гарантировать. Можно еще один вопрос? Истек срок отказа от российского гражданства. В связи с этим, скажите, все-таки крымские татары, будут ли они получать российские паспорта? И лично вы, если можно, получили ли российский паспорт, будете ли получать? Я хотел бы сказать, что немножко, мне кажется, вы не точно обозначили параметры. Истекает срок подтверждения гражданства Украины. Было определено договором, что в течение месяца граждане Украины и лица, проживающие в Крыму без гражданства, должны подтвердить свое гражданство, принадлежность к гражданству, желание оставаться в гражданстве Украины или сохранять статус лица без гражданства. Те, кто это не сделают, автоматически будут считаться гражданами Российской Федерации. По-моему, такой был задан правовой алгоритм, и вы сами знаете о том, что пунктов для того, чтобы подтвердить гражданство Украины для людей, желающих это сделать, в Крыму было открыто чрезвычайно мало, и со всеми там бюрократическими другими уловками. Я не располагаю цифрами, сколько человек и каким образом, скажем так, подтвердили свое гражданство. Хочу при этом сказать то, что вообще вопросы, связанные с гражданством, вот при внесении таких изменений, они должны были бы решаться с точки зрения интересов людей, но не настолько вот таким, знаете, жестким бюрократическим подходом. Я позволю здесь себе тоже немножко чуть прокомментировать больше, чтобы быть просто понятным в своих рассуждениях. Вы, подавляющее большинство молодые люди, вы этого можете не помнить, но те, кто чуть постарше, они помнят. Вот 1991 год, распад СССР и создание независимых государств. И вы знаете, все люди тогда жили в одной правовой системе. И организуясь новые независимые государства, они наращивали свою правовую систему, а при этом люди пользовались существующей правовой базой до того, как в их государствах не создавалось новое законодательство. Практически это был плавный переход из одного правового состояния, в котором все были в одинаковой мере находились, в иное правовое пространство, которое было отлично в зависимости от того, где эти люди проживали. Теперь случилось совершенно противоположное.
очень большая группа людей, более 2 миллионов, жили в одной правовой системе, для них привычной, мы сейчас не говорим об оценках, нравилось или не нравилось, в котором они организовывали всю свою жизнь, начиная от рождения ребенка и завершая там бизнесом. Этих людей вырвали с мясом из этой правовой системы и сказали, теперь будете жить в этой правовой системе, и отпустили им на это очень мало времени. И более того, обозначили это жесткими какими-то иными параметрами, в том числе, скажем так, такого ограничительного свойства. Если вы, допустим, не сделаете этих действий, то вы потом, может быть, и не сможете жить на этой территории. Что касается в отношении крымтатар, это совершенно просто, это катастрофа, это трагедия. Люди только возвратились на свою землю, они начали организовывать здесь свою жизнь в соответствии с теми правилами, которые им предписало независимое украинское государство. И как все их другие соседи, неважно по национальности, они в соответствии с этим организовывали свою жизнь, и вдруг им определяют условия, которые, если человек не примет, могут определить его нахождение на этой земле. Вы понимаете, о чем я говорю? Если я был бы, я с очень большим уважением отношусь к эстонцам, или к латышам, или литовцам, если я был бы литовцем, латышом, гражданином Украины, проживающим здесь, и у меня бы не было бы восприятия тех реалий, которые сюда пришли, у меня как минимум оставался бы выход уехать на свою историческую родину, как минимум. Или некоторые этнические украинцы, которые покидают Крым и переезжают в материковую Украину. Что делать крымским татарам, которые не приемлют изменений, но которые рвались, возвращались 50 лет на эту землю? Здесь есть очень много вопросов. Мне кажется, что государство здесь, которое контролирует эту территорию, должно было бы определить условия главной цели, которой был бы гуманизм по отношению к этим людям. А вы все-таки будете получать российский паспорт? Я Планируете? буду жить вместе со своим народом, конечно. Рифат Бей, сегодня на заседании Совмина Владимир Константинов сказал, что 18 мая в этом году нужно провести в другом формате. Хотелось бы у вас спросить, что имеется в виду и согласовываются ли ваши действия в вопросе 18 мая с действиями власти? Мы создали оргкомитет Меджлиса крымтатарского народа, и мы исходим из того, что, как и в предыдущие годы, будут мероприятия, которые будут носить исключительно характер такой, который организовывается властью. Будут мероприятия, которые будут организовываться крымско-татарским народом. В части этих мероприятий возможно пересечение и власти, и крымских татар. Но я исхожу из того, что 18 мая всекрымский траурный митинг, он будет организовываться Меджлисом крымско-татарского народа. Это так. А по новому формату, что имеется в виду, есть ли у вас какие-то предположения? Насколько я знаю господина Константинова, у него каждый день новый формат. И вы это хорошо знаете. У него новый формат бизнеса, у него новый формат политики, у него новый формат во власти. И я думаю, что не Константинову определять новый формат поведения крымских-татар в всекрымский день, то есть в день их национального траура. Крымские татары сами определяют тот формат, который для них приемлем. А что будет с украинским флагом на здании Меджлиса? В законодательстве Российской Федерации, которая сегодня контролирует Крым, территорию Крыма, нет законов, которые запрещали бы кому-либо из вас или из нас вывешивать тот или иной флаг. Есть нормы, которые регламентируют флаг государственной Российской Федерации, правила его вывешивания, использования. И поэтому те, кто вчера сюда приехал, чтобы срывать украинский флаг, они совершили бандитское нападение, в том числе в соответствии с законами Российской Федерации. Скажите, а когда будет проведен следующий Курултай? Заявлялось, что не позднее 15 апреля, но сроки уже истекли. Я это говорил, что я предполагаю, что не позднее 15 апреля, исходя из определенных там изменений, которые происходят в нашей жизни, на последнем заседании Меджлиса с участием нашего лидера Мустафы Джемилева, это заседание произошло в воскресенье, 20 апреля, мы пока не назначили дату. Мы посчитали, что пока
те решения, которые необходимо принять, они в соответствии с нашим регламентом являются полномочиями Меджлиса крымско-татарского народа, и мы все решения принимаем на Меджлисе. Курултай будет создан по мере необходимости в соответствии с нашим регламентом. Мы его вообще должны собирать не позднее, чем раз в 2,5 года, но последние события показывают то, что он будет собираться намного чаще. Пока я дату вам не скажу. Но намерение о проведении референдума, оно осталось или вы пока оставили эту идею? Мы работаем над некоторыми такими направлениями, которые ранее нами озвучивались. И вы понимаете, особенно в свете последних событий, судьба крымско-татарского народа, его место, роль в Крыму, его права, они продолжают находиться в центре внимания международной общественности. Я надеюсь, что они находятся в центре внимания и других, кто имеет большее сегодня влияние на ситуацию в Крыму. Я единственное хотел бы, может быть, используя вот возможность этой пресс-конференции, предостеречь тех, кто продолжает и сегодня думать о том, что в отношении крымстатар можно продолжать осуществлять те методы, которые и ранее осуществлялись. Расколоть одних полностью, скажем, ограничить в возможностях. Я очень толерантно к вам отношусь, я уважаю журналистов, и поэтому я не могу вам ставить прямые вопросы, как вы мне ставите, но вы сами знаете о том, что сегодня со стороны власти начата уже кампания по ограничению, скажем так, влияния Меджлиса крымско-татарского народа, Курултая. Днями вы увидите некоторые маргинальные группы с использованием некоторых крымстатар, которые выйдут соответствующими плакатами, которые будут озвучивать на подконтрольных властью средствах массовой информации те или иные лозунги, утверждения. Это вы увидите днями. Но и вам, тем, кто работает на государственном телевидении, уже вашему руководству доведены нормы цензурные по отношению к освещению деятельности Меджлиса крымско-татарского народа, его лидеров, вообще крымско-татарских общественных политических деятелей, чье мнение может расходиться с мнением существующей власти. В общем, вот такая кампания уже началась. Рифат Бей, допускаете ли вы возможность в ближайшем будущем встречи с президентом России? В этом мире нет ничего невозможного. Аллах только знает, что будет завтра. Недавно мэрия Симферополя выступила с инициативой возвращения ряда симферопольских улиц исконных названий. Не намерен ли Меджлис помочь и в возвращении других названий, не только симферопольских, может быть, и другие улицы? Ну, инициатива нашей мэрии, или Симферопольской мэрии, да, она еще раз просто говорит о характере вообще не только принятия решений вот властью, но и, может быть, о направлениях вот их размышлений. Проще говоря, если бы я был бы мэром, если бы у меня так бы, по-русски это зудело, да, если бы так зудело бы, чтобы поменять или возвратить старое название, я бы, по крайней мере, подошел бы к этому вопросу комплексно. Я бы возвратил бы несколько крымско-татарских названий, и потом бы возвратил те названия, которые мне ближе к сердцу. Ну, условно говоря, там какая-то Екатерининская или еще что-нибудь такое. Ну, те, кто сегодня во власти, у них нет таких размышлений, у них не было и вчера при той власти. Они просто поменяли цвет, а голова у них осталась та же самая. Если завтра надо будет, они поменяют еще один цвет. Рифат Бей, сегодня Заур Смирнов озвучил о ходе подготовки к Хыдырлезу и сказал, что будет присутствовать руководство Крыма и Российской Федерации на празднике. Ваша личная позиция по формату проведения праздника? Хыдырлез крымско-татарского народа, Хыдырлез как национальный праздник крымских татар, он в этом году также проводится Меджлисом крымско-татарского народа. Я хотел бы, чтобы все чиновники, которые озвучивают те или иные предположения, и не всегда это именно те, кто их озвучивает, а те, кто их заставляет это озвучить, чтобы они знали одно. Сценарий будет утвержден нами. Если они хотят посмотреть этот сценарий заранее, они могут с нами его согласовать. Но все проведение Хыдырлеза будет в том формате, который мы определим. Мы не хотим и не позволим никому его превращать как какую-то, знаете,
собственно, какое-то политическое шоу. Не для этого мы возвращались на свою родину, чтобы те люди, которые в день по 7 раз меняют свою политическую или иную какую-то направленность, чтобы они определяли крымским татарам, которые имеют свою многовековую культуру, как и в каком формате и в каком им качестве принимать на этом празднике участие. Это не дело Константина. У него есть много других забот. Например, как можно быстрее распустить самооборону. Спасибо.